Если знаете 3 причины дымления мангала, то ставьте лайки. Если нет, то с вас подписка на мой канал Пламя. Первая причина – это все, что связано с воздухом. Когда мангал находится на улице, то это ветер, который задувает в портал. А когда мангал находится в закрытом помещении, то это отсутствие притока воздуха. Вторая причина – это неправильно собранная конструкция дымосборника. Третья причина – это все, что связано с трубой. Маленькое сечение дымохода, и труба находится в зоне ветрового подпора. Друзья, если у вас дымит мангал или камин, обращайтесь ко мне за онлайн-консультацией по исправлению дымящей конструкции. Звоните на мой сотовый телефон.